Время прогревания 10 минут. За 10 минут асфальт прогревается до 150-160 градусов Цельсия. После чего расчерчивается контур предполагаемой ямы. И затем рыхлится старый асфальт. После выравнивания старого асфальта засыпается пластификатор для лучшей адгезии. Это связующая с новым асфальтом, которая позволит более плотно сохранить новое основание. Новый асфальт хранится в бункере, в котором постоянно поддерживается температура 150 градусов. Это бункер. Засыпается новый асфальт и выравнивается ровным слоем. Давай. Температура асфальта 138 градусов Цельсия. После выравнивания асфальта кладка уплотняется двухтонным виброкатком. Сила удара при вибрации более 3 тонн.
Пойдем воды наберем.